Все, сделал станцию. Все работает. Закопал 1,5 метра глубина. Достаю. Опа. Так, и нажимаем, открываться. Опа. Открывается. Хоп, реле щелкнуло. Все, зеленым загорелось. И зарядка пошла. Как оно красиво. Как они красиво так сделали. И вниз пошла. Пошел ток. Опа. Так, здесь должно быть 32 ампера. Ну все, ток пошел. Зарядка пошла.